Всем привет! Я сегодня вам покажу, где взять РПГ. Ну что, поехали. Короче, сейчас, секундочку. Ставим меточку вот сюда вот. Стойте. Мне будет легче так. Ладно. Все, ну поехали. Извиняюсь. Там машина неуклюжая. Сейчас, секундочку. Что тачка дебильная. Да куда ты? Так, дайте мне проехать, дайте мне вы проехать. Это просто тачка фиговая. Но есть и получше тачка. Так, стойте. А, нет, сюда вроде бы. Нет. Я уже не помню. По-моему, сюда. А, да, сюда. Вот, короче, приезжайте вот сюда вот. Приезжайте где-нибудь сейчас. Вот сюда вот едете. Сейчас.
Сейчас там откроет. Потом сюда. Сюда куда-то. А, да, сюда куда-то. А, вот сюда. И, короче, вот сюда я уже, блин, не помню. А, вот сюда вот. Только там один патрон. А, и вертолет можно еще сразу вон тут. Ой, да я там. Так, а, вот. Все. А как тот вертолет достать? Сейчас. Сейчас я вам, блин, я уже управление забыл. Смотрите. А, можно. Ага! Не обращайте внимания, это я просто играть не, ну, управлять вертолетами не умею. Да, куда ты? По машинам целься. Ого! Я первый раз попал в цель. Сейчас менты отстанут. Ну ладно, все, ставьте лайки, всем пока.